Драка за актив. Если наши инсайдеры не ошибаются, то в самом скором времени мы станем свидетелями очередного внутриэлитного столкновения. На этот раз между Нурболом Назарбаевым и кланом Тасмагамбетовых. Драка будет за нефтеперерабатывающий завод. Год с лишним назад в нашем материале Тасмагамбетов ушел навсегда. Мы сделали предположение, что судя по последним событиям вокруг ТОО «Актобе нефтепереработка», подробнее о нем здесь и его соучредителя и директора, некогда политический тяжеловес Иманғали Тасмагамбетов ушел с политической авансцены Казахстана навсегда. Поводом для него стали итоги драки за ТОО «Актобе нефтепереработка», завершившейся для соучредителя и директора по логистике и маркетингу предприятия Алмаза Кужигалиева обвинительным приговором. Однако позднее приговор Алмазу Кушигалиеву, 19 лет лишения свободы, был неожиданно отменен. Мы прокомментировали эту неожиданность так, цитируем: «По нашему мнению, то, что приговор Алмазу Кушигалиеву отменен и отправлен на новое рассмотрение, а значит осужденный имеет достаточно высокие шансы выйти на свободу, стало результатом не только и не столько прозрений членов Верховного суда РК, вдруг увидевшие факты и обстоятельства, которые просмотрели судьи нижестоящих инстанций, но и серьезных изменений в казахстанской внутренней политике. И в частности, отставки с должности чрезвычайного и полномочного посла РК в Москве Иманғали Тасмагамбетова». По информации инсайдеров, первоначальным заказчиком уголовного преследования директора по логистике и маркетингу и соучредителя ТОО «Актобе нефтепереработка» был его деловой партнер, генеральный директор и также соучредитель компании Ильяс Тасмагамбетов, племянник Иманғали Тасмагамбетова. И напомним, в 2016 году, когда заваривалось уголовное дело против Кужигалиева, последний занимал позицию вице-премьера РК и был далеко не последним человеком в аккорде. Однако история вышла слишком громкой и заметной, к тому же в нее начали вмешиваться другие люди и кланы. В результате попытка Ильяса Тасмагамбетова отобрать у Алмаза Кужигалиева долю в ТОО «Актобе нефтепереработка». Мы, кстати, располагаем сканом письма с предложением продать долю, причем в этот момент Кужигалиев уже сидел за решеткой, РЭД сорвалась. После чего в дело вмешался Нурбол Назарбаев, сын Болата Назарбаева и соответственно племянник первого президента РК и лидера нации. По имеющимся у нас данным, именно он и его люди сейчас контролируют этот бизнес. Причиной нашего возвращения к этой теме стала информация от источников, близких к участникам продолжающейся драки за ТОО «Актобе нефтепереработка». Дело в том, что Ильяса Тасмагамбетова на посту генерального директора предприятия 13 декабря 2019 года сменил некий Серик Ярасыл Даурионулы, а за ним, по информации инсайдеров, стоит Нурбол Назарбаев, сын Болата Назарбаева и соответственно племянник первого президента РК и лидера нации Нурсултана Назарбаева. Кстати, Серик Ярасыл Даурионулы, о его назначении здесь приходится сыном Даурену Абдыхамитову, одному из главных обвиняемых на резонансном судебном процессе по делу Астана-Урт. Мы не раз касались этой темы, например, в публикации про будущую амнистию по делу Урт. Процитируем несколько абзацев из нее, касающихся личности Абдыхамитова. Судья спросил у Айны Иржановой, знает ли она подсудимого Даурена Абдыхамитова. Свидетель сообщила, что Даурен Абдыхамитов был другом Талгата Ардана. «Да, я его знаю. Меня с ним познакомил Талгат Ардан, как со своим другом. Знаю, что он фактически имел отношение к компаниям Нуртрейд и MG Pro. Когда нас знакомили с представителями компаний, также там присутствовал Даурен Абдыхамитов, и Талгат Ардан говорил, что благодаря моему другу, мы нашли компании, которые помогут нам в этом проекте. И в ходе реализации проектов Абдыхамитов не раз присутствовал у нас в кабинете, где мы обсуждали их реализацию и исполнение договоров. Практически каждый день он приходил к Талгату Ардану, также заходил к нему в кабинет», — сообщила Иржанова. Она добавила, что Абдыхамитов непосредственно участвовал в реализации наших проектов. Если есть какая-то проблема в оплатах у Нуртрейд и MG Pro, соответственно он приходил и узнавал, что нужно сделать для того, чтобы оплата прошла, каких документов не хватает, что этому препятствует и так далее, сказала свидетель. На вопрос судьи она уточнила, что Ардан и Абдыхамитов были близкими друзьями. Об этом не раз мне говорил Талгат Ардан. Я же говорю, практически каждый день Абдыхамитов Даурен Серикович был в офисе, приходил к Талгату Ардану, беседовали. Он ждал, пока наше совещание закончится, потом заходил, рассказала Иржанова. По ее словам, Нуртрейд и MG Pro были консультантами по разработке ИПС проекта строительства УРТ.